YouTube недавно безвозвратно удалил мое самое первое видео-миллионник о приготовлении чиабатты без замеса. Мне очень жаль это видео, миллионам зрителей оно очень понравилось, и мне не удалось исправить видео. Ютубу не понравилось, что моя 4-летняя малышка попала в кадр в купальнике. Мы живем в жаркой стране, и у нас это норма. Она там ела тесто, в общем, все вы это помните. Ну что ж, не будем горевать. Видимо, это значит, что пришло время снять обновленный видеорецепт о приготовлении этого всеми любимого хлеба. Удобно, что весь процесс делится на 2 этапа, а также, что готовые чиабатты можно долго хранить без потери свежести. И в конце видео я обязательно покажу, как я это делаю. Присаживайтесь поудобнее, желаю вам приятного просмотра и увлекательного хлебопечения. Надеюсь также, что вы почерпнете для себя что-то новое в этом обновленном видеорецепте, несмотря на то, что рецепт остается практически без изменений. Не забудьте подписаться на мой канал, если вы еще не подписаны, поставить лайки, пишите ваши комментарии или, может быть, у вас остались вопросы. Я постараюсь на все ответить. Многие считают, что чиабатту можно приготовить только из определенной какой-то очень особенной муки, и из обычной муки ничего не получится. И для того, чтобы показать, что это не так, я специально купила простую муку, но хорошего качества с белком 10,2%. Вы можете взять любую муку с белком выше 10, но не искать какую-то специальную. Тесто очень удобно готовить в пластиковом прямоугольном контейнере объемом примерно 5-6 литров. Но сегодня я буду использовать стеклянную прямоугольную, довольно-таки большую форму. И лучше, если у нее еще и будет сверху высокая крышка. Тесто готовим накануне дня выпечки, ближе к вечеру. В эту форму наливаем 800 мл воды комнатной температуры. Добавляем 20 грамм соли, это 2 полные чайные ложки. И от 30 до 50 грамм растительного масла. Я всегда использую оливковое. Но можно любое другое, нейтральное, без резкого запаха добавлять. Свежих дрожжей понадобится около 10-12 грамм. Тесто у нас длительной ночной ферментации. Таким образом, чем надольше вы оставляете тесто в холоде, тем меньше понадобится дрожжей. Немного перемешиваем, чтобы растворились дрожжи и соль. И разом всыпаем всю муку. Смешиваем все ингредиенты до объединения ложкой или жесткой лопаткой. На все это уходит минута или полторы. Соединяем все в один ком до тех пор, пока не будет видно непромешанных сухих комочков муки. Как видите, мы даже руки не запачкали в тесте. Здесь нет никакого интенсивного ручного замеса, ни тем более замеса в планетарном миксере. Стенки посуды зачищаем какой-нибудь силиконовой лопаткой или скребком, укрываем тесто и оставляем на столе примерно на 40 минут. Но если на кухне жарко, можно оставить и на 30 минут, а если довольно прохладно, можно оставить даже на час. Через указанное время проводим первое складывание, вернее вытягивание и складывание теста. Поскольку тесто очень липкое, то нужно смачивать руки в воде каждый раз, когда вы к нему прикасаетесь. С 4 сторон вытягиваем края теста и складываем. Подхватываем тесто с самого низа, стараясь полностью отлепить его от миски при складывании. К сожалению, моя стеклянная крышка от этой формы куда-то затерялась, и тесто я укрываю пищевой пленкой. И чтобы она при контакте с тестом к нему не прилипала, я после каждого складывания поверхность теста слегка смачиваю водой. Зачищаем стенки формы. Укрываем тесто и снова оставляем на столе примерно на 40 минут. После такого отдыха тесто становится более рыхлым и лучше сгруппированным. Это уже прям цельное тесто. И второе складывание можно делать, подхватив тесто с середины и вытягивать его вот так, пока край не оторвется от миски. Если тесто все еще не держится вместе, то тогда, как в первом складывании, подхватываем с краю, вытягиваем и складываем. Все делаем также с 4 сторон. Каждое складывание – это очень приятный процесс и занимает буквально считанные секунды, ну может 20-30 секунд вашего активного времени. В остальное время тесто отдыхает и ждет следующего подхода. Вы в это время занимаетесь своими делами.
Оставляем тесто снова отдыхать на столе около 40 минут. А затем снова проводим третье, заключительное складывание. На поверхности теста уже можно увидеть множество мелких пузырьков. Тесто довольно пышное и объемное. Это значит, что процесс ферментации идет нормально. Проводим вытягивание, подворачивая вот так бочка теста. По ощущениям оно уже очень пышное, хорошо держит форму, не расплывается. После этого складывания отправляем тесто в холодильник на всю ночь, что это может быть от 8 до 16 часов. Если планируете тесто оставить на сутки в холодильнике, потому что не успеваете выпечь, например, утром, то изначально тогда в тесто свежих дрожжей можно добавить даже меньше, скажем, грамм 8. Стенки формы, а также поверхность теста мне нравится смазывать перед ночным брожением маслом. Тогда при отлипании тесто легче отделяется от миски, сохраняя ценные пузырьки. Но маслом смазывать не обязательно. Верный признак хорошей достаточной ферментации – это то, что тесто чисто отделяется от миски, даже без масла. И вот в таком виде я отправляю тесто на всю ночь на медленную ферментацию в холоде на самую холодную полку холодильника. Обычно эта полка находится ближе к овощам. Мое тесто ночевало в холодильнике около 12 часов. Посмотрите, какое оно пузырчатое, красивое и объемное. Рабочую поверхность подсыпаем равномерно, но довольно густо мукой и переворачиваем миску, позволяя тесту самому спокойно отделиться от формы. Стенки миски должны остаться полностью чистыми, без кусочков налипшего теста. Тогда значит, что ферментация прошла правильно и тесто готово к использованию. Присыпаем его густо мукой, очень аккуратно поддевая снизу, расправляем его. Не тянем за концы, а вытягиваем тесто именно с середины пласта и расправляем его в прямоугольник. Именно по этой причине мы готовили тесто в прямоугольной форме, чтобы потом разрезать на красивые ровные прямоугольные заготовки. Количество заготовок вы, конечно, определяете сами. Тесто можно, например, разделить на 4 части или 6, а можно разделить на 12 частей, если вам нужны маленькие порционные хлебушки. Я делю тесто на 8 частей. Для красивого, характерного для чиабатты рисунка заготовкам понадобится расстойка на ткани, густо присыпанной мукой. Обычно я всегда делаю это на простом, тоненьком, не махровом кухонном полотенце. Вот оно, я вам показываю, как я обычно это делала. Я бы и продолжала так делать, если бы случайно не купила пекарскую ткань куш, предназначенную для расстойки чиабатты и багетов. Но раз я ее уже купила, то я ее и буду использовать. Но при использовании тонкого гладкого полотенца результат точно такой же, так что бежать искать специальную ткань совершенно не нужно. Заготовочки выкладываем на густо припыленное мукой полотенце или ткань, оставляя промежутки между заготовками в несколько сантиметров, чтобы при расстойке они не слиплись. Также и сверху слегка присыпаем заготовки мукой, так как далее мы будем их перекладывать с помощью подложки, и она не должна к ней прилипнуть. В общем, вся заготовка должна быть хорошо припылена мукой, чтобы не происходило вот такого, да? Бочка тоже. Если случайно насыпано много муки или неравномерно, можно вот так кисточкой ее аккуратно распределить. Из полотенца делаем бортик, продолжаем укладывать заготовки впритык друг к дружке. Заготовки укрываем и оставляем на столе примерно на 40 минут. Должна сказать, что мною замечено, что чем дольше растаиваются заготовки, тем крупнее поры внутри чиабатты образуются при выпечке. Но если оставить заготовки на час на полотенце, скорее всего они прилипнут. Потому все чиабатты я расставила на полотенце 40 минут. Далее покажу, что делаю с остальными заготовками, а пока включаем духовку на 240-250 градусов Цельсия вместе с перевернутым противнем внутри. Если у вас есть стальной лист или пекарский камень, это хорошо, но для выпечки чиабатты это не является обязательным условием. Итак, через 40 минут завершаем расстойку на полотенце. К этому времени духовка уже должна быть разогрета до 240 градусов Цельсия. Если такой жар ваша духовка не дает, 220 тоже подойдет. С помощью широкого шпателя я переношу заготовки на пергамент.
Пергамент я постелила на тонкую подложку, с помощью которой я буду отправлять в духовку эти заготовки. Я буду выпекать по 3 штуки за один раз. С помощью подложки под пергаментом отправляем заготовки на выпечку на очень горячий противень, в разогретую до 240 градусов Цельсия духовку. Первые 5 минут на режиме вверх-вниз, далее включаем конвекцию. Можно печь с паром, для этого я бросаю на дно на горячий стальной лист кубики льда. Но использование пара совершенно не обязательно, я особой разницы не вижу с паром и без пара. Самое главное — это сильный жар, ну и, конечно, правильная подготовка теста. Время выпечки варьируется. В моей духовке это 15 минут, но я пекла и в духовках, где это было 30 минут. Так что поглядывайте. Так можно определить точное время для выпечки именно в вашей духовке. Пока пеклась первая порция чиабат, остальные заготовки продолжают растаиваться, но уже не на полотенце. Иначе они намертво к нему прилипают. Вот так вам наглядный пример, если растаивать немного дольше. Я перекладываю их на пергамент, на котором они будут печься. Также делаю между ними бортики, чтобы они подпирали друг друга. И эти заготовки ждут своей очереди. Таким образом они растаиваются, пузыри внутри увеличиваются. И хорошо расстоянные чиабаты имеют очень классный крупнопористый мякиш. Таким образом, во время выпечки первых чиабат остальные уже ждут своей очереди, вот так аккуратненько сложенные на пергаменте, продолжая свой рост и ферментацию. Должна сказать, что можно еще все больше упростить, если не использовать полотенце и разделать тесто, прямо выложив на пергамент заготовки. Ну тогда мы упускаем этот красивый рисунок. Кстати, о полотенце. Я его не стираю каждый раз после использования. Я складываю его в 2 слоя, оставляю просохнуть на столе, далее складываю, упаковываю в пакет на струне. И в следующий раз, когда я пеку чиабатты, я его просто раскрываю, обновляю припылением мукой и использую как обычно. Стирать полотенце каждый раз после использования вовсе не обязательно. Итак, вернемся к нашим заготовкам. Как только испеклись первые 3, или 2, или 4, сколько у вас помещается на противень, отправляем на выпечку следующие. И так, пока не испечете все. Будьте осторожны сразу после открытия духовки, потому что первые несколько секунд выходит очень сильный жар. Не обожгитесь. Сразу после выпечки горячий готовый хлеб выкладываем на решетку, чтобы низ хлебушка не запотел. Две последние заготовки я специально для вас испекла без пара, чтобы показать, что можно печь без пара и получить прекрасный результат. И должна обратить ваше внимание, что именно эти 2 последние заготовки, которые растаивались дольше всех, получились самыми пухлыми и объемными. Посмотрите сбоку, они выглядят как мячики. Полагаю, ради такого аппетитного рисунка на хлебушках можно и повозиться с полотенцем. После остывания корочка чиабат полностью смягчается. Она перестает быть хрустящей и получается просто мягкая тонкая корочка. И если я хочу получить хрустящую корочку, я разогреваю хлеб на режиме гриль в микроволновке или же в грильнице. Или если мне нужна не одна чиабатта, а несколько, для гостей, к примеру, то тогда уже в духовке. Ну, давайте теперь разрежем и посмотрим, как там внутри. Хлеб очень легкий и воздушный, имеет очень пористый и открытый мякиш. Поры могут быть равномерными или не очень равномерными, но в любом случае это не похоже на обычный хлеб.
самые крупные поры образуются при использовании муки с 12% белка и при длительной расстойке час 15. Технология приготовления та же. У нас дома всегда есть свежий хлеб, так как свежеиспеченный любой остывший хлеб я упаковываю и храню в морозилке. Достаю по необходимости, разогреваю в грильнице или в микроволновке на режиме гриля, ну или в духовке, если это большое количество хлеба. Надеюсь, видеорецепт вам понравился. Я жду ваши отзывы и уже иду читать ваши комментарии. Желаю вам приятного процесса приготовления этого очень вкусного хлеба. И у меня на сегодня все. Я с вами прощаюсь и до скорой встречи в новом видео.